Добрый день, уважаемые дамы и господа, с вами Александр, канал Печи Камины, и сегодняшний наш обзор будет как раз посвящен печам-каминам, либо каминофенам, кто как их все по-разному называют. Не за горами начало дачного сезона, отопительного сезона, и дачникам хочется с комфортом, в уюте проводить, так скажем, холодные осенние, либо весеннее начало сезона, да даже зимний период. Если вы наездами ездите на дачу, то можно в комфортных условиях наблюдать за игрой огня. На то они и печи-камины непосредственно. Этим они отличаются от отопительных печей, тем, что есть возможность визуализации огня, есть возможность понаблюдать за игрой огня. Итак, в свою очередь, печи-камины делятся на стальные печи-камины с большой визуализацией. Есть стальные печки, у которых практически у всех стальных печей-каминов внутри идет футировка либо там шамотом, либо вермикулитовой плитой. Это уже кому как нравится. Но основная его функция это непосредственно то, что нет контакта металла и пламени. Шамотный кирпич увеличивает эксплуатационный срок службы печи камина, и является дополнительным теплоаккумулятором. Неплохо, если на вашей печи камине есть еще и помимо стекла варочная поверхность, которая будет позволять вам при желании что-то подогреть, если есть навык, то и приготовить. Печи камины могут быть пристенные, а могут быть и угловые. В данном формате у нас печь камин Бавария с сварочными кольцами, угловой вариант и пристенный вариант непосредственно. У пристенного варианта есть возможность дымоходом поиграть, то есть верхнее подключение, и также может быть заднее подключение, просто заглушка переставляется наверх. В свою очередь подбираются они по объему помещения. Данная печь-камин Бавария пристенная 6-киловаттная, то есть может отопить площадь где-то до 50 квадратных метров, от 20 до 50 в зависимости уже от выбранных вами режимов эксплуатационных. На верхней части печи камина есть вот такая регулировка. Это регулировка системы чистое стекло, которая позволяет отсечь пламя от стекла. И дополнительно, смешиваясь уже с уходящими газами здесь в отбойнике, повышая КПД печки. Через этот поддон, картер такой, подается воздух сюда, отсекая пламя от стекла здесь. Внизу на дверке регулировка настройки режима длительного горения. То есть этими двумя штуцерами, верхним и нижним, нужно будет поиграться, чтобы настроить режимы горения наших печей. В печах-каминах, в частности в Баварии, производитель Экокамин, здесь режим длительности горения может доходить до 4 часов. Все будет зависеть от влажности дров, будет зависеть от теплоизоляции помещений, в общем-то от огромного количества различных вещей. Это что касается стальных печей каминов. Они же могут быть и большего формата, такие, допустим, как Варта от компании Мета. Печка уже значительно больше в габарите, топка у нее вмещает гораздо больше уже, и по дровам загрузка больше. Отдельный зольный ящик, он на Баварии есть. Такая печка уже способна будет отработать и до 5 часов. Все будет зависеть уже непосредственно от совокупности факторов. Печь-камин Варяг тоже достаточно большой стальной камин, также внутри с футировкой. Варяг он является условно угловым, условно пристенным, все кроется в его форме, то есть такой который позволяет
осуществлять различные закладки. То есть такой вот большой и удобный камин, который можно поставить как в угол, так и сделать его пристенным. Здесь огромнейшее стекло, вот такое вот оно ромбом сделано, позволяет визуализировать огонь на очень хорошем уровне. Также система длительного горения вот этим регулятором настраивается. Система чистое стекло поворотным колесом. Вот. Тоже выход дымохода у него есть верхний, есть сзади. Все, видна заглушка. Здесь все зависит от проекта вашего дымохода, как вы захотите его смонтировать. Также стальные печки могут быть и в изразце. В изразце уже у нас ценовая политика печей возрастает, они более дорогие считаются. Изразец — это обожженная глина, то есть превращенная в такую керамическую плитку. Вот. За счет этого внешний вид печи камина улучшается. Вот. Ну и его легче вписать в интерьер, хотя ценовая политика у них не маленькая. Следующий вариант печей каминов — это печи камины, выполненные уже у нас из чугуна. Здесь вот Амбра от компании ЛК, маленькая печь камин чугунная, больше напоминает буржуечку, потому как топка у нее небольшая, но бывают такие печки камины еще и больших габаритов разных компаний. Вот, сейчас посмотрим на комбинированный вариант печи камина. Это печь от компании Пламен, это хорватский производитель. Здесь уже у нас полностью чугунная топка, в которой можно закладывать практически любые дрова. Такая топка повышает теплоаккумуляцию, вот, плюс она не подвержена практически выгоранию. Также есть колосник, который можно принудительно сбрасывать, ручку такая вот, которая двигает колосник, и не открывая дверку, вы можете сбрасывать золу в зольный ящик. Большой глубокий зольный ящик будет позволять вам реже чистить непосредственно ваш дымоход, а сама, так скажем, печка, она обернута в металлический саркофаг. Вот. Он покрыт термостойкой краской порошкообразной. Сверху у нас также чугунная поверхность. При желании на этой поверхности также можно что-то подогреть либо приготовить. Печка очень компактная и подходит дачникам, у которых небольшие, так скажем, дачки, 30, 40, 50 квадратных метров. Свободно можно отопить такой печкой без проблем. И, кстати, с чугунной печкой такого формата гораздо проще даже остаться на ночь, нежели чем со стальными вариантами, потому что как только у нас дрова прогорели в стальной печке, происходит моментальная потеря температуры, и есть риск того, что вы ночью проснетесь и будете подкладывать дрова, либо разжигать обратно вашу печь-камин. А вот чугунные варианты, так скажем, гарантируют вам еще порядка 2-2,5 часов нормальной теплоотдачи после прогорания всех дров, то есть где-то до 6 часов печка готова будет отдавать вам максимальный порог температуры. Итак, для любителей дачи, для всех тех, кто любит отдых на природе, на свежем воздухе, вот, на своих дачах, либо в загородных домах, вот, идеальным решением для визуализации огня, для того, чтобы вечерком посидеть, посмотреть, понаблюдать за работой огня, являются печки-камины. Вот. В свою очередь они делятся на стальные, чугунные. Стальные внутри с футуровкой, чугун не футурируется. Вот. То есть вы можете с успехом подобрать себе недорогую печь-камин, достаточно бюджетную. Это линейка Эко-камина, это ТМФ, это Мета, это европейские образцы. Все в ценовой политике, где-то там в районе от 20 до 40 тысяч рублей вполне можно выбрать себе камин. А кто хочет большую визуализацию, здесь уже вещи немножко подороже.
такие как варяг, но они и более мощные, рассчитанные на большую парилку. На сегодня мы наш обзор завершаем. С вами был Александр. Всем пока. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки.